На суд жюри, представленного экспертами из Москвы, Санкт-Петербурга и Якутии, было предложено 5 проектов, отобранных в финал. По условиям конкурса новый парк должен иметь архитектурное выражение идеи национальной идентичности Якутска и содержать инновационные архитектурно-ландшафтные решения. Также все предложенные участниками проекты обязательно должны быть адаптированы к климатическим условиям Якутии. Конечно же, все хотели сделать лучше. Все хотели насытить максимально территорию этого смыслами, как вот сейчас правильно сказала Ольга Валерьевна. И, к сожалению, некоторые перестарались в этой части. Некоторые, наоборот, решили пойти по традиционному пути, которое может принести какие-то сиюминутные быстрые результаты. Но, конечно, коллеги, мы, когда затеваем такой конкурс всероссийского уровня, мы, конечно, хотим, чтобы эта площадь, по крайней мере, была новая и для Якутска, и для Дальнего Востока, для многих городов, чтобы в них какие-то были инновационные, красивые, современные архитектурные решения. Парк будущих поколений общей площадью 2 гектара построят в квартале номер 79 города Якутска, рядом со студгородком университета. Конкурс инициирован некоммерческой организацией «Целевой фонд будущих поколений Якутии». Замечательные просто идеи, которые в каждом проекте есть прекрасные идеи, которые можно использовать. Мне кажется, выхлоп конкурсов, именно поиск таких идей, это замечательная возможность их получить. Это должна быть особая уникальность, потому что у нас настолько богатая культура, якутская культура, которая я думаю, что в свой опыт проектирования я все время думаю, придет время, когда мы, именно наше якутское, будем отражать в облике архитектурных объектов. И мне кажется, из всех этих 5 наших участников наиболее таким интересным прямо, когда ты смотришь на визуализацию, сразу какой-то эффект вау, это все-таки атриум. По итогам защиты проектов и финального заседания жюри победителем открытого всероссийского конкурса на разработку архитектурной концепции и генерального плана территории парка будущих поколений стала команда консорциума «Ам-Атриум», город Москва, совместно «Восток Плюс». Проект, представленный победителями, по словам членов жюри, отличается инновационностью и креативностью, отвечая большинству поставленных задач перед участниками. Наталья Колесова, Александр Степцов. Новый день.